Ну физрук и физрук, наверное, из-за того, что я Вы его вытрите. У меня есть такое, что могу, хорошее такое горяченькое слово, встань. 50 грамм никто не запрещал там. Но ну, не то, что договорные а сказали, что вот надо помочь этой команде, мы должны это самое проиграть, а чтобы они заняли второе место. Я увидел его взгляд в мою сторону, увидел его глаза, которые налились кровью. Ну что сделай. Я одно время всегда одевал это самое гражданское костюмы и туфли. Но мне, у меня всегда было, знаете, я прошел хорошую школу в металлургии Запорожья, когда был президентом дворецкий Игорь Владимирович. И он всегда говорил, что тренер это лицо команды, главный тренер, и он должен как с иголочки быть. Я с ним согласен, потому что действительно, когда тренер выглядит очень хорошо и красиво, но я имею в виду в плане строго, там костюм, рубашка, галстук. Это как-то подстегивает все-таки и те же футболистов, они понимают, что это их главный тренер. Бегать не бегаю, но в одно время очень неплохо начал себя заставлять, и не то что заставлять, а ходить сделал себе, потому что начал резко набирать вес, уже дошел вес был до 96 килограмм я понял, что нужно останавливаться и что-то делать. Я пошел в тренажерный зал. Я вам скажу, за два сбора зимних я сбросил 8 килограмм. Вот с тех пор... Не, почему не 8, 12, 84 вот я сейчас, а было 96. Стрессом. Да я домой прихожу, не буду лукавить тоже. Почему нет? Рам 50, а то и 100 коньяка всегда выпью после игры себя чувствую прекрасно, потому что я знаю, лягу и хорошо посплю. Если этого не сделаю, то точно до трех часов ночи не усну, ничего, буду сидеть. И плюс у меня есть плохая привычка после игры садиться и смотреть по свежим следам игру своей команды. И меня это может зацепить, и я могу там и до трех, и до двух сидеть. Пока жена уже не скажет, пошли уже, хватит уже это сам. Не знаю, но я думаю, что большинство. Будет такой ответ. Почему? Знаете, как сказали, лучшие э, лекарство для снятия стресса, или как это говорят, а после каждой игры это стресс, кто бы что бы ни говорил, то ли ты выиграл, то ли ты проиграл, то ли ты ничего сыграл. Э, если ты нормальный человек и умеешь себя держать, то я думаю, 50 грамм никто не запрещал там, того же коньяка или хорошего виски оно наоборот быстрее тебя расслабит, поможет чуть-чуть переключиться. Но если ты не можешь сдержаться, и у тебя после 50 превращается в 500 грамм, то лучше не пить. За себя точно скажу, что без пояснений точно этого никогда не сделаю. Я должен обосновать, почему я выгнал человека. Наверное, он не может, он должен это делать, но, к сожалению у меня проскакивают эти вещи. Это, наверное, опять же, где-то оно, откуда оно пошло, не знаю, но не буду. Это самое, у меня есть такое, что могу хорошее такое горяченькое слово вставить. Был момент на сборах, когда у нас был Джаба Липартия в команде, и играли, не помню с кем. Я в его адрес он там не пошел так, как нужно, в отбор или что-то такое. Я что-то забыл совсем, что он к, к, к сожал... не к сожалению, а ко всему грузин. Я ему сказал слово ну, вы его вытрите. Потом я понял, что это неправильно. Я увидел его взгляд в мою сторону, увидел его глаза, которые налились кровью. Но он молодец, ничего больше не сказал. Я его не трогал. В конце игры я подошел и при всей команде говорю, у меня есть кое-что сказать Лепартии. Я хочу это сказать при всех, что не подобает мне. Лично в сторону Джаба сказал неприятные вещи. Я говорю, Джаба, ну к тому же я знаю, что ты грузин, ни в коей мере это не касалось ни твоей мамы, ни тебя лично. Извини за то, что так случилось. Я думаю, что больше я этого никогда не сделаю и с тех пор нормально. Но я имею такую, у меня есть, как это правильно сказать, стараюсь всегда, если я не прав, я могу подойти и извиниться, потому что я понимаю, что я не прав. Почему нет? Хотя я главный тренер. Другие говорят, да не надо там, нет. Я прежде всего человек, и точно так же любой из футболистов тоже человек, и нужно относиться по-человечески. Мое мнение я должен быть ближе к футболистам, но и не отдаляться от руководству, потому что. А еще лучше не к руководству, а именно вот с президентом, чтобы тренер мог спокойно в любой момент, когда нужно позвонить и решить те моменты, которые нужно, а не решать через кого-то. Лучше напрямую их решать. Я думаю, это должно быть. Ну а с футболистами однозначно. В первую очередь это контакт с футболистами должен быть просто необходим. Это неправильно будет. Когда-то написали, что Вернедуб запретил интервью. Я никогда никому еще раз говорю, не запрещал и не буду запрещать, потому что на то они и есть футболисты, и они имеют полное право давать интервью. Единственное, я могу попросить, чтобы если и дают интервью, то чтобы они дали. Если человек его хочет где-то написать, ознакомились с ним, потому что то, что я говорю, что бывает в эмоциях каких-то, ну, где-то что-то неправильно скажешь, где-то может журналист не дослышать или это самое, чтобы не было этих ну, неловких моментов прочитать и сказать, все хорошо, пишите. Есть... Ну, они обязаны давать интервью. Я думаю, что чем ближе футболисты к прессе, мы должны уважать работу работников. Журналистики, потому что это ихняя работа, это их хлеб, и мы не должны у них это отбирать. Ну, я ж не знаю, откуда пошло. Мне тяжело ответить, наверное, такое, как обидное слово в сторону тренера. И меня в свое время физруком называли и называют. Ну что сделай? Ну, физрук и физрук, наверное, из-за того, что я тренер по физкультуре и заканчивал, допустим, университетом физвос или как вот этот факультет называется. Поэтому я физрук. Я не знаю, сможет ли, но я, по крайней мере, пытаюсь во всем помочь. Могу сказать, по своей жизни ситуация когда-то у Саши Караваева сильно заболела. Дотя, и жена не могла с ней как-то совладать, а Саша на выезде был. Он приходит ко мне, говорит Николаевич, такая что делать. Я говорю, Саша, ты не переживай, я сейчас перезвоню своей супруге. Все решим. Позвонил супруге, супруга села на машину, поехала, их забрала к себе, к нам домой. Помогла во всем, все, слава Богу. Прилетели, сыграли игру, еще выиграли, прилетели. На следующий день я Сашу забрал тоже домой, я говорю, Сань, можешь, а мы вечером прилетели поздно, я говорю, оставайся, ночуйте здесь у меня, завтра утром уйдете. Почему нет? Футболист это как ребенок для меня, это мои дети, которыми я должен помочь во всем. Если я могу, почему не помочь? Потому что я сам с этим сталкивался в свое время, будучи футболистом. Мне точно так же помогал в свое время супруга Дечука Ставицкого, когда я был в ивано играл при Карпате еще в второй лиге. Она помогала, наоборот, моей супруге с Виталиком, старшим сыном. Точно так же она лежала в больнице, а супруга Дечука Ставицкого носила кушать в Лесе с Виталиком. ну, я не скажу, что, хотя многие там пишут, я там 24 часа, я не верю в это. Все равно нужно находить время для отдыха, все равно нужно перезагружаться, все равно нужно отвлекаться. Я скажу по себе, в любом отпуске я неделю нахожу для того, чтобы, особенно в летний период, там, конец мая, когда отпуск, я с женой всегда на, месяц, на неделю еду в Турцию, чтобы просто... Забыть о футболе, даже телефон с собой не беру, стараюсь и предупреждаю, что я уехал, телефона не будет потому что нужна перезагрузка обязательно. Я думаю, прежде всего, это незнание языков. Я, как не парадоксально, и не, не стесняюсь это сказать тоже, если бы знал язык, я думаю, что, может быть, возможно, уже где-то работал бы в другой стране. Но, к сожалению, не выучил, а сейчас что-то у меня не лежит душа к тому, чтобы его учить. Ну, я не знаю, по себе скажу, будучи футболистом было, что скрывать, черт знает когда, правда, ну, был. Ну, не то, что договорные а сказали, что вот надо помочь этой команде, мы должны это самое проиграть, а чтобы они заняли второе место. Не буду называть ни команду, ничего, но это было. Тренером, опять же, не буду лукавить, вот даже уже сколько я работаю, 9 лет, попытки были, но я всегда стараюсь к этому относиться в плане, знаете, если даже что-то кому-то надо, идите сами говорите, я в жизни не скажу футболисту, потому что если я хоть раз скажу своим ребятам, что нужно там, слить матч или что завтра скажу, нужно играть, а он мне скажет, знаешь, что тренер, иди ты на три буквы, ты тебя не поймешь, то слей, то играй. Поэтому здесь надо выбирать что-то одно. Но я не сторонник того и смотрю то, что происходит в нашем футболе. Это катастрофа и ужас. И мне печально и, честно, стыдно за тренеров, за футболистов, что они идут на эти моменты. Это гадость вы знаете, обгадиться очень легко, но отмыться очень тяжело.